Диктофон, я мог бы писать стихи сейчас и говорить, не прибегая ни к чему. Даже и память не нужна. Только говори, говори. Вот так Господь действует. Вы знаете, и когда мне было трудно, после операции мне вырезали большую часть панкреаса. а говорят, это точно не жилец. Потому что панкреас это еще хуже, чем кишечник или желудок. Потому что она дает, значит, свои гормоны и в желудок, как переваривать, и в кишечник. А это не туда, ни сюда. Она потихоньку умирает. И хирурги пришли прощаться. Говорят, мы пришли прощаться. Но, знаете, простите нас. Знаете, что мы сделали все возможное. Может, такая у вас судьба, значит. Вот. И я заулыбался. Говорят, что вы улыбаетесь? Не вашу кость я говорю, спасибо, что сказали правду. И я говорю, у меня что-то не было слова от Бога, что я умираю. Поэтому я еще буду жить никакие две-три недели, я буду жить больше. Вот. Но мы не встретим вас. Встретите, встретите, говорю, да еще и не раз. Вот. И значит, и Господь мне исповедание дал, такое смелое. Вот, оно хоть тихое было, но уверенное. И вы знаете, что Бог помог мне просто после исповедания я потом терял немножко как бы, ну как сказать, не сознание, а как бы в отдых так вот. И я говорю, Господи, а что теперь делать? Руки не работают, ноги не работают, как-то восстанавливаться надо. Вот. А их не вот это госпитальное, оно даже и как бы несъедобное кажется тоже. Панкреас, когда панкреас, кто делал операцию, тот знает что ничего, не раб... никакие продукты не идут, тебе, все выходит назад. Особенно, а там еще заставляют таблетки пить, 10 таблеток. И Господь говорит, ты разберись с таблетками, тебе дают то, что совсем не нужно. Вот я говорю, Господи, что? И стали читать. Я говорю, пожалуйста, мне не надо ни одной таблетки давать. Ну, такого быть не может. Вы бунтарь, вы против идете правил. Я говорю, вот эта таблетка от чего? Это от низкого давления. Ага. Хорошо. Замерьте мое давление, пожалуйста. Замерили? Нормально. Так, следующий медикамент. А это что? А это от высокого давления. Мы вот где-то 10 лет назад проверили старые рекорды. У вас когда-то было высокое давление. И на всякий случай вам надо, значит, вот. Я говорю, нет, замерьте еще раз давление. Ну, мы видим. Все, отменяйте. Только законно, чтобы медсестры, меня, чтобы норсы не давили меня. Давайте, все. А, они хорошо. И так я отменил все таблетки. Все таблетки, да, одной. А как же вы жить будут? Да, говорю, уберите еще это самое, мешки вот эти. Ты что, это глюкоза, это твоя жизнь, ну убирайте. Моя жизнь это Господь. Ну и простую воду, если можно, фильтрованную. Да, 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 да. все, воду, это вот это будет. Вот. И потом я еще босс взял, там, вот, а мне уже скручивать меня, но потом стал отпускать, стали пальцы шевелиться, и удивительным образом, еще потерпительно чуть-чуть, я скажу, как восстанавливаться стало. У меня руки-ноги не работали, и с 268 паунтов я стал 130 только, потому что организм, когда цепляется за жизнь, он берет и кости, и все, и волосы, и ногти, у меня все, все вот так вот пошло. Вот и вес ушел. И тут я, значит, стал просить Господа восстановления. Говорит, говорю, Господи, мне ничего не помогает, что кушать, что научи, подскажи. Вот. Он говорит, обращай внимание на слово. Что там? Я готовил рыбу. Вот рыбу тебе надо кушать. Все. Я говорю, мне свежую рыбу, там, прочее. Какую? Говорит, да любую, соленую давай, любую, лишь бы глаза не были белые, чтобы красные, значит, она свежая. Вот. И, и все. И значит рыбу, рыбу, и удивительно, я стал кушать рыбу. У меня рвота прекратилась. Вот. Потом соки натурально выжатые по чуть-чуть с -чуть, водой, все это потихоньку. И вот еще говорю, Господи, как же мне все валится с рук? Вот, как мне быть? Ложечку не держит руки. И Господь стал мне восстанавливать. Я слышал музыку ой. Вот. Я не, не мог точно не скажу, это ангельский хор или человеческий, или что. Бог мог и то, и то дать послушать. Значит. Вот. И, значит, э, слышал прекрасное пение и музыку. Я напрягаю мозги, память свою. Я не слышал эту музыку. Вот музыка, музыка, музыка. И потом внутри такое, что, обрати внимание, будь внимательным. Я смотрю, я играю ее внутри. Видение вижу, я играю. Баянная кнопочная клавиатура. Я еще на аккордеоне играю. Аккордеон. На аккордеоне играю. Вариации на аккордеоне. вариация на баяне. -у -у. вау. Потом раз пришел, себе, открыл глаза. Вы знаете, ничего я не играю, но пальчики мои шевелятся. И как бы стараются взять эту вариацию. Они не могут, но внутри. Опа, и вот так восстанавливалась моя нервная система, нейроны, вот. И вскоре, вскоре, вскоре я стал двигаться, ложку держал уверенно. Все, потом уже все чуть лучше стало. Вот захожу иногда вот к сестре, к дочери Божией, вот и там пытаюсь служить Богу, как могу, сколько сил хватает Василий, брат, не да. знаю, Поэтому слава Богу. Я вам скажу, что есть смысл, смысл светиться Иерусалиму. Иерусалим, это, вот духовный Иерусалим, это я и ты. Это не только город, а я и ты. Если будете внимательно читать откровение, вы, вы увидите, что это камни там живые. И Христос говорит, устраивайте из себя, как живые камни, дом духовный, священство Святой. И понимаете, свет. Когда мы светимся для Господа, свет, он не просто так вот идет, он вибрирует он проникает всякой глубины тьмы. Да, собственно, тьма не может быть, если свет хороший. Правда? Включаешь выключатель и все. Вот так и мы. Пусть Бог поможет светиться для него, гореть. Чтобы в любое время, неважно, какое что происходит внутри, мы показывали, что мы Иерусалим Божий. Мы светимся для Иисуса Христа, для Господа. Вот. А Господь знает, когда нас взять уже целиком славу свою, когда мы увидим его лицо и будем похожи на него не только внутренне чем-то. Вот сейчас я знаю, что некоторые христиане вырабатывают в себе, как и я, характер Божий, привычки вот Иисуса Христа, вот, чувствование, знаете, вот Стараемся, знаете, да, Стараемся, да-да-да, но с духом Божиим это можно делать, потому что иногда Он даже ведет и говорит, что даже не успеваешь подумать, а вот уже знает что тебе надо делать. Пусть Бог благословит каждого Спасибо. из нас. Вот. Очень сердечно благодарю за то, что посетили меня. Действительно, для меня это благословение.